Мам, я выиграл в лотерею! О боже, сынок, я так рада за тебя! Катя, мы с тобой расстались! Я поняла, что была не права! Здорово, парень! Отец! Да, я наконец-то купил молоко! Но ты ушел 15 лет назад! Я немного заблудился, но ради тебя я пришел! Ты здесь из-за того, что я выиграл в лотерею? Что ты? А ты правда выиграл? Илья, привет! А ты, блин, кто такой? Я тебе пиццу утром доставлял. И что? Я думал, мы теперь друзья. Чувак, я тебя даже не знаю. Добрый день, дедуля. Ты помнишь, как я тебя в школу водил в третьем классе? Это было один раз, и ты ж отъехал. Там скучно, тем более мой внук выиграл в лотерею. Слушайте все, вы здесь только ради моих денег? Ты что? Нет. Ты в своем уме, друг? Кого я вырастил? Просто, чтоб вы знали, я выиграл $4. Оу, я не то молоко выбрал. Мне надо идти. Забудь, что я сказала. Ты не заслуживаешь моей дружбы. Ха, мам, они хотели быть со мной только ради моих денег. Мам! Вот черт!